Ты читать умеешь? Не. Хорошо, да смотри, у меня есть вот такая таблица с такими знаками, там вот такие вот, видишь? Ты будешь то, что видишь, мне говорить. Поняла? Хорошо. Закрывай глазик. Нет, один открой. Они не слушаются. Так, хорошо, держи. Вот этим закрывай один глазик и говори. Ага. Что у нас нарисовано? Мухомор. Правильно, гриб. Не гриб, а мухомор. Хорошо, пусть будет мухомор. Давай дальше. Так, это у нас что? Лампочка с носиком. Чего? Вот это у нас что? Я не знаю, что это. Ты не видишь? Вижу, но я не знаю, что это. Это чайник. Сама ты чайник, тебя